حقيرة مقيرة غامرة غدوك حدوخة مدوخة غكورة غدوك. Ассаламу алейкум, мягкой. Доброе время суток, россияне. Прошло достаточно много времени с момента, как в Ингушетии стянуты силовые структуры с разных регионов России, которые составляют административные материалы, на основании которых суд производит административные штрафы в отношении мирных участников митинга 26 и 27 марта в городе Магаз. Прикомандированные силовики проводили и проводят обыски с привлечением бронированной техники и множество вооруженных людей в масках у обычных мирных граждан. Это не экстремисты, не расхитители многомиллиардных сумм, а активисты оппозиции или рядовые участники митинга. Эти обыски и последующие аресты участников протестного движения имеют цель оказать давление на население республики и оппозицию, запугать и подавить гражданскую активность населения республики. Например, одним из последних, 19 апреля в 6 часов утра, вооруженными людьми в масках был увезен в неизвестном направлении наш председатель Малсык Ужахов. Позже выяснилось, нарушение Уголовно-процессуального кодекса, он был доставлен в другую республику, в центр МВД России в городе Нальчик Кабардино-Балкарской республики. А уже оттуда, 27 апреля, вместе с Ахмедом Барахоевым они были доставлены в СИЗО номер 6 в городе Владикавказ, подконтрольное ФСБ. Уверенно, это сделано с целью оказать на них моральное, психологическое давление. 29 апреля в городе Нальчик состоялось заседание Верховного суда Кабардино-Балкарской республики по апелляционной жалобе защитников Куриева Жабраила на постановление об мере пресечения в виде заключения под стражу сроком на 2 месяца в отношении Ужахова Малсыка. Председательствовала судья Верховного суда Кабардино-Балкарской республики Хацаева Светлана Михайловна. Сторону обвинения представляли прокурор управления Генеральной прокуратуры России в Северо-Кавказском федеральном округе Брехов А.В. и следователь первого отдела Главного следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Северо-Кавказскому федеральному округу Этлухов А.Р. Была установлена видеоконференц-связь между СИЗО номер 6 в городе Владикавказ и Верховным судом Кабардино-Балкарской республики в Нальчике. Заслушали Малсыга Ужахова и его адвоката Куриева Жабраила. Защитник просил отменить постановление Нальчинского городского суда Кабардино-Балкарской республики об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу сроком на 2 месяца или изменить указанную меру пресечения на домашний арест. Как отметил Куриев Жабраил, мера пресечения в виде заключения под стражу, как самая суровая из возможных, избирается только при отсутствии возможности избрать более мягкую меру из предусмотренных в Уголовно-процессуальном кодексе Российской Федерации. Более того, указал на тот факт, что, находясь под стражей, у Ужахова Малсыга обострился сахарный диабет. Не получает он должного лечения по другим заболеваниям. Но жалоба была отклонена, меру пресечения оставили без изменений. Аналогично проводили слушания дел других арестованных. Свидание с родственниками ему не дали и не объявлено, будет ли оно. Хотя ходатайство направлено следователю Главного следственного управления Следственного комитета России по Северо-Кавказскому федеральному округу. У Совета Тейпо-Ингусского народа есть стойкое мнение, что на наших лидеров будет оказывать давление. Ахмед Барахоев, Малсык Ужахов и другие активисты оппозиции, эти люди, которые ступая на путь борьбы за конституционные права и свободы граждан республики, знали, что путь этот тернист, возможно лишение и ограничение их личной свободы. Но это не остановило их.
потому что для них интерес своего народа стоят на первом месте. Народ Ингушетии в большинстве своем осуждает эти массовые репрессии после митинга 26-27 марта, солидарно с требованиями оппозиции и морально их поддерживает. Власть имущие всевозможными способами, хотя представить, что активисты оппозиции пришли к ним на поклон. Они не дождутся. Если руководство республики хочет договариваться с оппозицией, то требования Совета ТЭПа ингушского народа для начала переговоров с властью выразил наш старейшина Мурат Беков. Первое. Немедленно выпустить всех арестованных. Второе. Прекратить дальнейшие репрессии.